Итак, сегодня я покажу вам самый простой рецепт Cordon Bleu. Первым делом мы разрезаем грудку на маленькие кусочки и кладем ее в блендер, взбиваем до такого состояния фарша. Далее формируем квадратики и кладем внутрь начинку сыр и ветчину. Но на самом деле, мне кажется, это может быть совершенно любая начинка. Далее мука, яйцо, панировочные сухари и на противень. Пока у нас Cordon Bleu готовится, мы делаем картошечку пюре, все по стандарту, я делаю ее миксером, она получается самая нежная, хотя мне написали, что это достаточно клейкая масса, но я так не считаю. Вот и все, наслаждаемся ужином. Ням-ням-ням, приятного аппетита!